еще одна неисправность. Писк ремня. Казалось бы, край ролику, да, и сейчас вам скажу. Вот ремень имеет 5 каналов, то есть 5. То есть в 5 пазов он вставляется. Вот здесь один крайний, он выскочивший. Сейчас вы увидите это воочию. Видите, один край ремня, он не в пазу, получается. Он выскочил. Соответственно, вот он. Он выскочил, и вот она кромка. Как бы когда его заводят, иной раз прикоснешься вот сюда, он сам сюда заскакивает, как бы, ну, в паз. Ну вот, пожалуйста, причина писк ремня. Естественно, там тоже он с ролика подсъехавший немного. Вот. Видно, не видно? Видно. Вот и вся причина писка ремня.